Чихару, остановим это. Баки. Принимать удары самым слабым местом, стиль Чихару. Ты ж знаешь, да, куда я целюсь. Примешь ударчик. Они оба были загнаны в тупик. Не промахнись, Чихару. Это не разоблачение слабостей. Чихару, целься хорошо и прямо. Шу. Я сам насажу глаза на твои 2 пальца. Назвать это стоит рывок таракана?